И всем привет! Сегодня мы играем в метель с киберхакером. И это последняя версия его. Так, давайте начнем. Тут все открыто, что-то открыто. Давай начнем с Алана, потому что все обновилось. Сегодня работа немного затянулась, и мне пришлось возвращаться домой ночью. На улице была метель, я шел и думал, как бы поскорее вернуться. Так. Тут уже гавкают. О, я здесь. Ага. Нужно улучшить чувствительность. Вот теперь нормально. Бессмертие включим. Ноуклип включим. О! Не о. Мне кажется, он смог сделать нормальный ноуклип. Наконец-то он сделал нормальный ноуклип. А то все сидели с таким, который просто полетел, а оно уже начало. Так, надо сначала выбраться, чтобы получить нормально встать. Нужно выбираться. Все, теперь я могу встать. Тут слишком большая чувствительность. То мелкая, то большая. То супер большая. Опа. Нормально. Так. Посмотрим, что тут есть. Ох, я даже забыл про эту локацию. Я реально про нее забыл. Так, тут все так же осталось. Все еще тут люк. Ох, я даже забыл, что здесь была такая комната. И, кстати, вопрос, я могу на нее встать? Я уже проверил такое, лучше не вставать. Так, ладно, погнали обратно. Игровая скорость. Всегда изменять на новое. Потому что не нужно спрашивать меня. Игровая скорость. Ох, да, убыстрилась. Фаз 10. Так, уберу эти фаз 10. Вот, обычная. Так, гравитация. Короче, игрок. Размер. О. Я помню, у него размер почти-то и не работал. Скорость, ноуклип, скорость. То все оставим. Враг. Выбери врага, плиз. Что, плиз? Дог. Так, нет, давай маньяк. Размер. Он будет мне... Ох, да, теперь я знаю, что это маньяк. Да, господи. О, все. Тут есть вот это. Вот, маньяк. О, мы можем еще через стены его видеть. Даже через маску. Которая очень странна. Установить. Убить! Убить!
тут есть еще установить камеру. Попался! Ой! Я испугался. Убить. Нет, это его убил. Я убил настоящего маньяка. Я Так какого? Где нужна мне подсказка? Убить. Удалить. Убить. Ура! Я убил клона, но только теперь я сострял. Как его убить? Все, рестарт. Так, ладно. Я хочу поиграть с Аделью. Адельчик. Так, нужно. Погоди, тут какие есть еще предметы? О, голова, вопрос. Ключ 2. Дверная ручка. Полторез. Так, давай голова 1. Отмычка. Это мне на руку. Нужно выбираться отсюда. О! Он поместил эту кнопку сюда. Ну, наконец-то. А то я все листал наверх, чтобы получить это. Ну, поняли. О, кстати, календарь. Как много у меня календарев. Что я скажу маньяку? Он же тут не стоит. Знаю что. Вот что. Так. Глава 2. Отмычка. Глава 2. Отмычка. Конечно, ключ. Растворитель. Ведро с водой. Ох, ё. Так, предметы мы поняли. Телепорт. Вот я знаю нулевые градусы в этой игре. Кого куда? Игрок. Игроку. О! Я могу выйти за карту. Я вышел за карту. Я могу вернуться. Это круто. Ой, игрок вперед даже есть. Кем? Конечно, можно игроку сделать, но я понял. Если мы падаем в пустоту, то главное перезайти. Так, менеджер объектов. Door. Удалить. О! Нужно выбираться. Реально? Реально, так можно было. Теперь ко мне. Я подвину дверь в ванную. Теперь я могу пройти в ванну без двери. Что я наделал? А что будет говорить маньяку? Нет. Какого черта? Главное
Главное, чтобы он не заметил, что я вылезал из клетки. Да будет какая-то дверь. Можно сказать, открыта. Еще удалить. Что он скажет на это? Он меня заметит или нет? Ну вообще, я что, удалил маньяка? Маньяк. Я сломал. Я сломал игру. Я сломал игру. Маньяк просто на одно бестие. Что происходит? Ладно. Камеры. Маньяк, камеры. О, вау, что это? Вау! Нифига себе! Вау! Отмени все. Камера. Что с камерой? Что? Что? Короче, сломал игру. Ман камера. Я знаю, что это. Короче, тут оставляется то, что мы видим. Тут оставляется то, что мы видели. Это что? А это название камеры 1. Я могу включить ноуклип, подлететь куда-то, например, сюда. И создать. И тут будет первая камера. Идем обратно. Камера 1. О, да, реально. Только там за штука какая-то синяя штука. Пол. Ох, ё. Сейчас надо поставить. Это... О, я понял, это прорисовка. Вот как в Майнкрафте прорисовка. Вот там, например, я сейчас видел маньяка. Да, это прорисовка. А это что? Это не знаю что. А, вот что. Это прорисовка только в другом виде. Спасибо. Так. Моя камера. Вау. Вау. Ём-ты, матрёк-ты. Вот маньяк. Что с камерой? Я могу залезть в клетку с такой камерой. Все в клетке с такой камерой. Администрация. Так, физика. Для этого нужно выбрать объект, например.
Гравитация. У меня такие... Я бессмертный. Я прохожу сквозь стены. А, это только сквозь окно. Что? И через это тоже. Через это тоже. И даже через крау. Да я гений какой-то, чтобы про... У меня там ноуклип включен. Это суперсмертие. Нет, я реально бессмертный. Ладно, странно. Туман. Туман нужно отключить. Лучше включить. Цвет тумана. Меня настроил. Ой, господи. Полетели мечты. NPC. Ох, ё, маньяк. Что с тобой? А, на тебя все костюмы есть. Нужно составить NPC. Подходящий NPC не найден. Ты можешь купить их у киберхакера. В смысле? Я должен покупать что-то? Замена врагов не работает. За кого играть? О, я за маньяка играю. Я смогу открыть дверь? Не, я как будто все равно игрок. Лесник, доктор. О, все. Я хочу чумного доктора. Ладно, мешок. Я должен чумным доктором быть. Чумным доктором быть. Так. Ох, ё. Так. Небо. Скайбоксы не найдены. Что? Какие... Короче, теперь все нужно покупать. Опа. Ох, ё! Ха, пистолет! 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 Так, все. Покупать. Маньяк. Типа другие скины для маньяка недоступны. Тут только оригиналы. Спасибо. И реальные и. Ничего нельзя делать. Хорошо. Да. Так, пойдем на следующую главу. Пойдем в другую главу. Адель. Как же мне надоели эти постоянные переезды. Не выходи, не гуляй, говорили мне родители. Решайте свои проблемы сами, но меня не трогайте. Я уже взрослый человек и могу... Кстати, у меня же включено бессмертие.
А где звук? Где звук? Куда? Звука нету. Куда звук делся-то? Все, звука нету. Алло. Что это? Что это? Где звуки? Звуки пропали. Звуки пропали. Звуки пропали. Звуки пропали. Давай возьми карточку. Возьми. Не, карточку не могу взять. Чё, га? Ха, побежал уже ко мне. Так. О, вау, вау, вау! Куда меня? Я на бочке. Все, я сейчас свалю. Мне пофиг, я сейчас свалю. Я на маньяке. Кати меня, собак. Я в ящике. Круть. Я в ящике. Я сейчас просто свалю. Где он? Ай! Ты меня и напугал. Собери ключ-карту. Кстати, куда пошел? Я здесь. Так. Собираем ключ-карту. Ключ-карту забираем. Дай ключ-карту. Ключ-карту он не дает. Ну ничего, сейчас там заберу. Давай, иди сюда. Иди сюда. Иди сюда. Иди сюда. Блин. Ха! Я случайно прошел. Мне нужно... Где звуки? Сейчас перепущу. Оу. Оу. Куда? X-рекордер. Так, все. Я перезапустил, звуки должны появиться. Если они появятся. Кажется, все. Добро пожаловать в меню киберхакера. Приятной игры. Ура! Звуки восстановились. Как же мне надоели эти постоянные переезды. Не выходи, не гуляй, говорили мне родители. Решайте свои проблемы сами, но меня не трогайте. Я уже взрослый человек и могу сама решить, что мне делать. Попался! Ага! Никаких ага. Ага. Ох, ё. Тише, тише, не бойся. Я пришел помочь тебе. Ага. Дай мне ключ-карту. Старый ты червь. Ключ-карту дай. А я знаю как. Адель, маньяк. Остановить. Так, сейчас я просто заберу тебе ключ-карту. Если она, конечно, заберется.
Кажется, в ноуклип нельзя забирать карты. Да как собрать? Алло! Ох. Ура! Теперь все доступно. Я не помню, какой там пароль. Да, не помню. Так, маньяк, помоги. Дай мне ключ-карту. Я пока что отпущу Адель. Да иди ты нафиг, дверь. Удалить. Удалить. Ой, что я удалю там? И какой? Что за дверь я удалил? Я не могу дальше добавлять. Куса! Я испугался. Игрок к маньяку. Да, сейчас я не могу вернуться. Дамс. Тадамс, тадамс, тадамс. Тадамс, тадамс, тадамс. Тадамс, тадамс, тадамс. Тадамс, тадам, тадамс. Так, теперь без маньяка вот это будем. И то он остановлен. Тише, не бойся. Я пришел помочь тебе. Хорошо. Смотри. А, он ушел наверх. Отлично. Я постараюсь вытащить тебя отсюда. Это. Да. Бом. Что это? Что это? Да блин. Шо, ёбаный, блядь. Короче, стонк это какой-то дверь. Тише, тише, не бойся. Стонк. Я пришел помочь тебе. Дверь. Хорошо. Ой, дверь. Дверь. Ушел наверх. Отлично. Я постараюсь вытащить тебя Что отсюда. тут еще можно добавить? Стену. Так. Это как работает? Дверь Д. Дверь Д. Д. Так. Посмотрю, что там вообще происходит. Ты что, куда ты смотришь? Дамс. Я ничего не могу здесь удалить. Прости, Адель. Что? Дор инфо. Ага. Ты знаешь пароль от терминала? Она не может говорить. Что?
Кому... Что происходит? Адель, помоги мне. Мне хочет съесть. Он меня запихал в стену. Я вылез. Адель, помоги. Я не могу управлять собой. Ага. Ой. Спасибо. Я могу удалить маньяка? Попался! Кто это? Ох, ё! Нормально как. Можно я так еще и удалю маньяка? Не нужно ходить. Маньяк, отстань. Оу. Короче. Враги. Они же не соспавнились. Враги. Маньяк. Остановить. Попался! Ау, я знаю. Где? Как? Как? Чего? Да блин, зачем? Что это за шкаф? Я убил сейчас Адель. Шкаф, шкаф, шкаф. Адель. Убить. Я же тебя убил. Тише, тише, не бойся. Я пришел помочь тебе. Хорошо. Где он сейчас? Он ушел наверх. Отлично. Я постараюсь вытащить тебя отсюда. Убить. Убить. Даже больше убить. Убить. Зачем ты это сделал? Убить. Убить, убить, убить. Что? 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 Остановить камеру. Да, что? Создать. Ох, ё!
Я теперь все вижу. Офигеть. Что я сделал с игрой? Черт! Что за шум? Что с игрой? Нужно срочно где-нибудь спрятаться. Что с ним? Попробуй за дверью. Что с игрой? Так, погоди-ка. Что-то здесь не так. Кто открыл ящик? Я. Попался! Да. Он меня уносит. Помогите. Ай, где я? Он меня затолкал. Где я? Кто я? Где? Я, кажется, наверху. Оу. Оу, щит. Или камера. Моя камера. Ох, ё! Ладно, всем пока.